Я Каптур Николай Николаевич. 6.08.81 года рождения. Закончил Краус. Есть такая авиационная училище может было, Получил лейтенанта. Потом в 6 году закончил э, авиационный Киевский. И получил Старлея. Работал на Ингулецком горно-обогатительном комбинате. Инженером по мобилизации попал в 15 году в автобат автобат 420 подождите э, 227 227 автобат на базе танковой там на красной горке ну короче шара не была звільнився и началась война два года петлял как мог потом, короче, пришел, сдался в военкомат. В направили в Старычи три месяца. Потом через три месяца привели 421-й стрелайский батальон. Были в Краматорске, там возле, возле канала Северский Донец. Там было у нас три позиции. У нас была самая шаровая. Вообще там почти не А это где-то, ну сколько тут неделю назад перевели сюда. Кинули сразу на одну позицию. У нас там говорит человек. Там, кстати, из 418 кто-то был. Крема 33 бригада. 421 окремого батальйону. Так називається полностью.